Итак, всем здравствуйте, на связи Егор Дубровин. И Дмитрий Тютюников. Мы сегодня продолжаем отгадывать слова английские, да? У нас уже снова небольшое нововведение, интересный интерфейс, да? Да, верно. То есть здесь можно нажимать на кнопки и выбирать соответствующее слово. И внизу как бы программа говорит, то есть правильный это перевод слова или нет. Да, то есть мы, по сути, будем также сохранять за собой право на одну ошибку, да? То есть, например, условно говоря, мы выбираем какое-то слово, и внизу, допустим, показывается wrong, там, неправильно, да? И тогда мы просто смотрим, выбираем другое слово. Если же сразу показывается right, то это значит, это правильное слово, мы переходим к другому, да? Вот, Все верно, да. то есть какая-то одно право на ошибку у нас есть. Но сейчас будет видно, сейчас будет понятно. В общем, пойдем, тогда генерируем следующее слово, потому что это пока здесь уже у нас было, да, могут подумать, что мы уже это слово знаем, и едем дальше. Interbank. Так, ну, наверное, межбанковский, да? Межбанковский, Да, безусловно. Нажимаем да, на межбанковский. Right. правильно, Мгм, да. отлично. Дальше. Explicating, Explicating. да. Explicit. Есть explicit слово, это явный означает, Явный, да? Да, Ну, то есть это, наверное, от слова explain, объяснять. да. Объяснять, объявлять, как бы вот это, да? Хотя похоже на complicated. То Да, есть вот здесь вот, сложный, да. да, правильно, то есть на сложно complicate, explicate, но здесь вот пояснение размежевания Мгм. плутает черники. Ну, exit что-то вовне Да. означает приставка, да? Мне кажется, это могут быть отъединения теоретически. Да, вполне. Хотя во множественном числе здесь стоит, Да. а само слово в единственном числе. Мгм. Ну, хотя такое возможно иногда, да? Теоретически, да, может быть отъединение, потому что X, да, как бы от, а плик вот это вот, ну, объединение, да, какое-то единое, то есть как бы некое сплетение, да, русское, плести, сплетение. Но не расцветший тоже как бы X, как бы вне, да, чего-то, тоже теоретически может быть не расцветший. Ну, то есть плик как бы вот, знаешь, это типа... Ну, хотя не расцветший означает наоборот, когда ну, как бы бутон, вот цветок, он Да, он еще, да, в он в себе, как себе, бы. да, тоже верно, тоже может какой-то быть. Размежевание, оно похоже на, в принципе, на отъединение, кстати, размежевание. Да, Да, межа это и есть то, что делят, по сути. да, да. Middle, да, там, и английское. То есть размежевание это тоже может быть теоретически. Ну что, давай тогда попробуем, наверное, мы возьмем право на ошибку, на отъединение нажмем, да? Нажимаем. Wrong, да. Да, То есть, значит, мы должны подумать над другим словом. ну, точно не черники. Ну, не черники тоже, да. Не плутает, хотя плутает, placated, плутать, да, что-то такое. Но уж не совсем по форме не похоже, да? Да, да. Вот. То есть тут инговая И форма, да. X еще вот это вот как бы не очень такая... Пояснение, ну вот explicating, вот может быть как бы explain, вот и есть пояснение, может быть. Вполне Что-то мы возможно. сначала не посмотрели на него, да, explicating. Да, перескочили. Наверное, это все-таки пояснение, потому что все-таки explain это объяснять, да? Ну давай на пояснение нажимаем, попробуем. Да, right. Да, верно. Ну да, немножко перескочили, не сразу вот, да, пока еще не определили, а на самом деле здесь было все близко. Дальше. Ага, дальше едем. Fractions. Fractions. Это фракции, да? Фракции, то есть частицы. Частицы, конечно. Right, Верно. абсолютно верно. Кома, да? Кома. Ну это типа... Запятая, да? Кома, да, кома это, да, здесь очевидно, да, это запятая кома. Да. Все верно. Older. Пока легкий, это старший. Старший, да. Ну, это сравнительная, да, степень? Да, как бы старше. Bespread. Bespread. Ну, spread это как бы спред, вот что намазывают там на хлеб, да? Спред, да, ну это как бы еще и как бы спрей, вот, да, то, что спрей как бы размазывает, да, спрей распространяет здесь, да, вот такое. Кстати, того же корень слова space, то есть тоже близко, вот, space некое такое пространство, да, распространение пространства. Ну, и вот, кстати, простыня это bedspread. Да. Или sheet все-таки, да? Sheet тоже может быть, sheet простыня. Вполне возможно, но вот bedspread я тоже Тоже встречал. есть, да, ну тоже хорошо. Значит, вспахивание, сверловщик выстлан. Ну, по идее, вот это что-то выстлан, наверное. Выстлан его в беспред. То есть, во-первых, сходится с этим, с окончанием, то есть, как будто такой пассив, да? То есть, такой вот... Есть даже экономический термин spread, да? Когда вот курс валют меняется, да?
То есть там есть как бы минимальное значение Мгм. за день, максимальное значение. Вот, И да. вот разница спредом Да, называется. то есть как бы некое... Да, все верно. То есть То есть, разброс, да, по сути. По разброс, сути, разброс, да. верно. Ну да, выстлан, наверное, все-таки. Выстлан, я думаю. Ага, Right, верно. хорошо. Цензура. Censure, да, Цензура. Цензура, да. Дермс. Derms. Ну это что-то со шкурой, да? Да, Что-то с с этим. кожей. С Да. кожей, да. Отсюда, Эпидермис там. да, Дерматолог. дерматолог, конечно. Дерматолог. Поэтому это шкура, наверное, дермс все-таки. А таксидермист, есть такое понятие, это набивщик шкур. Был Мгм. такой фильм даже, таксидермист, такой жутковатый, Мгм. Мгм. но интересный. Да, хорошо. Ну, тем более во множественном числе. Да, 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 шкуры. Экстравагантный. Экстравагантный. Здесь, Ну, тут здесь, кстати, здесь просто что всё. такое? Ага. Акцентирован, обыкновенно шероховатый, сувенир непомерный. Экстравагантный. Здесь интересно, что не совсем экстравагантный, Непомерный, то есть не знает меру, да? да, экстра как бы вне, да, Да, веган. А, кстати, вагант, отсюда, кстати, вот можно вспомнить вообще вегю, это вот, ну, по-моему, она как бы с французского, да, по-моему, с французского ваг просто Мгм. будет вегю. Это вот обширный, Да. непомерный, такой вот, знаешь, этот как безмерный, огромный вегю. Да, вегю. да. Поэтому это, наверное, непомерный, кстати, экстравагантный. Я бы Ага. поставил непомерный. Right, Верно, да. хорошо. Так, Пентрайт. пентрайт. Пентрит. Вот здесь Пентрит, вот да. пентрит, да. Ну, здесь вот прям... Минерал, наверное, какой-то. Может быть, да. Здесь, ну, как бы по форме здесь сразу понятно. Ага. Пик. PQ. Пикью, да. Пик. Да, Пик. по-французски это как... Как бы обычно как пик читается по-французски, пик, да. там Пик. много букв, но мало звуков. Да. Так, это у Очень нас средний колокольчик гордится. пик. Как пика, да? Типа пика, что-то такое вот... это... Что выпирает. Что как бы, выпирает, да. М, Очень пик. Ух, Очень может быть, пик. очень, да. Теоретически может быть что-то такое очень выпирающее, большое, да, Ну, что-то пик это такое. как максимум некий, Да, все верно. Гордиться, колокольчик. Ну, колокольчик что-то вряд ли. Колокольчик. Колокольчик Bell обычно. Да, колокол bell, как бы, да. Предприятие безграничен. Пик. Мгм. Но безграничен это тоже идея чего-то большого, да? Поэтому теоретически как бы big, пик, big, да? Big. Верно. То есть что такое может быть безграничен вполне, не удивлюсь. Да. Предприятие вряд ли. Виновато что-то тоже в пик. Виновато. Что-то вряд ли. Ну, вряд ли. Да. Не встречал я очень. что-то виноватое, да. Средний. Вот по форме тоже немножко средний напоминает пик. М, Средний. средний. Такой, знаешь, как бы средний. Середина, она тоже связана, по сути. Это тоже вот идея некого... Пик, середина. Ну, может быть и нет, не совсем здесь. Гордиться. А гордиться, смотри, тоже это что-то возвышаться, да, по сути, гордиться. Это тоже опять может быть пик. Это может как гордость какая-то, да, быть большое что-то, гордость, гора, да. Что-то теоретически может быть. Ну да, тем более есть proud, да, слово. То есть, Proud, да. proud, как бы. Но гордиться может быть вполне. Похоже, кстати, вполне на глагол пик. Да, То есть, to pick, например. да, to pick, гордиться. Что, за что мы? Я вот как бы безграничен. Или очень, да? Или очень, или гордиться. Вот это вот три. Что выберем в этот, как его... А право на ошибку? Да, право на ошибку. Ну давай очень, да. То Пик есть это очень? первый вариант, который пришел нам на ум. Пик. Как Все-таки считаешь? очень... Не знаю. Что-то слишком большое слово для слова очень. Но вообще-то во французском там тан есть столько, там много тан. Тант пишется. Но что-то слишком большое слово для слова очень. Ну давай, чтобы попробуем, ну, чтобы можно не думать. Безграничен. Оно первое в списке. Как Ну бы. давай безграничен поставим, давай. Wrong. Мгм. Окей. Так. Очень или гордиться? Я вот почему-то загордиться, не знаю почему. Потому что... Хотя очень тоже может быть пик. Как big, да? Но почему-то вот гордиться... А у меня- глагол оканчивается вот на Пик. вот такое Да, окончание, нет? вполне. М. Вполне. Мне кажется, полно глаголов. Там consume, потреблять, он разве не на «е» наканчивается? Ну, не, я имею в виду вот на это к, да, А, на Q. да, мне кажется, заканчивается.
Но очень тоже, я согласен, здесь спорный. Очень тоже может быть. Но еще раз, как вообще у нас очень еще вот может быть по-немецки, например, как очень будет? Sehr. Ну, sehr, да. Да. Как, Там, да, как с очень, кстати, с болью связан, да, потому что больно много, очень много, больно много. А пик Мгм. это с болью связано, вроде пик такой вот именно конкретно боли нету. Пик. плю. Хотя вот по-французски там как? Очень. Плю? Ну Или- там как бы имеется в виду тре, наверное, все-таки очень. ну да, Très intéressant. Требьян, Très например. bien, да. Мгм. Это все-таки тре, как бы, да. Он Мгм. здесь. Ну там еще тан есть такой, типа, типа как бы, ну, типа как так вот, да? Там, типа, ну, как в английском мы говорим that, там, например. Ну типа so much, Типа например. so much или that much, типа вот так Ага, вот. Более английско, все типа, понял. изысканно, да, сказать, типа, that. Ну, какой пример можно привести? Ну да, типа столько много, Ну как бы да, that то much, есть да, that much, это типа вот все так вот. знают. Ну как да, бы. да, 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 да. Поэтому, типа, вот здесь как пик, но пик опять вот непонятно, как биг здесь, а вот еще корень пик я не вижу, как бы пик, где там пика, да, есть. Вот что-то мне сразу не приходит в голову вот эта вот идея именно очень там чего-то, очень, зер, боль, пик это боль, вроде бы нету боли у нас как бы с пик. Хотя это может быть, еще раз, вполне как биг, да, это вполне может быть очень, да, или Мгм. вполне может быть как довольно много, да, очень много, довольно, ну, довольно это не совсем очень. Очень это еще может быть сильно, да, сильно много, очень много, сильно много. А сильно это пик, ну, как бы сильный тоже, кто его знает. Но вот почему-то у меня вот гордится, я вот не знаю почему. Как все-таки ты к чему? Ты к Ну, очень... если интуиция подсказывает, что это гордиться, Давай так, то есть, да, мы, можно и ну, довериться. попробуем на гордиться поставить, да, но еще раз, если очень будет вполне объяснимо, что это Мгм. очень может быть. Вот чего просто не знаю. Ладно. Ну, вот не знаю, как бы. Ну, Давай это попробуем. нормально. Да, Действительно, гордиться гордиться. оказалось. Ну, вот как-то вот чисто внутренне, да, что-то такое вот. Поэтому нужно Гордиться. доверять внутренним иногда Да, вот чувствам. почему-то вот пик, как бы пик, вот он что-то большой, да, гордый такой вот. Ладно, пойдем дальше. Inhibitory. Ингибитор, да, отсюда. Возбуждение. Хм, То есть ингибитор, он ведь что-то как бы мгм. возбуждает, там, Интересно. силу, ну как, Inhibit. нет, наоборот, ингибитор, он подавливает вроде бы. Может быть, что-то вот я, честно говоря, не знаю. Это точно не обманывать, точно не поставщик, грабить, чары, предпочтения, возбуждение. Вполне, здесь как бы хибит, да, инхибит, вот это habit, да, то есть это привычка, тип, или одежда часто, да, абие там одеваться по-французски, либо это привычка, либо это, да, что-то такое, habit, да, по-английски. Ну вот, Или абите жить. ну вот есть понятие, например, ингибитор роста, то есть то, что М. вот подавляет как бы рост, А да, наоборот подавляет, да, да, вот. ингибитор. То есть Тормозящий, возможно значит. тормозящий. Но вот меня смущает просто форма. Чисто формальный признак. Тормозящий это прилагательное, а inhibitory это, ну, Ну похоже да. на существительное. Да, вот просто я вот не знаю, вот ингибитор, да, как бы я слышал, конечно, слово, но что-то я не помню именно его значение, да, если это так вот, то это точно тормозящий, как вот ты говоришь, но вот предпочтение здесь у меня, знаешь, почему иногда, потому что здесь как бы привычки какие-то, хибит, Да. habit, привычка, Habit. как бы моя привычка, это мои предпочтения некие, да, то, что я Да, делаю всегда, как бы вот в этом еще смысле у меня работает. согласен. Возбуждение что-то вряд ли, чары, хотя тоже как бы инхибиторы, чары, но здесь как бы, ну, не совсем, по форме слова не совсем похоже. Грабить Да, тоже вряд ли. Поставщик. странное слово для Supplier там поставщика. обычно, Ну да, да, что-то supplier, там что-то такое поставщик. Обманывать тоже совсем вряд ли, даже форма такая слово Ну да, это странная. явный глагол. Да, это не глагол. Поэтому давай мы с тобой возьмем право на ошибку тормозящий поставим. И это Да, действительно так. Но это потому, что да, вот действительно ты прав был. Я вот не помнил это слово, а ты говоришь ингибитор вот этот как раз. Это да, здорово. да. Мгм. Мгм. Ладно, едем дальше. Так, Founded. да, основанный, Учрежденный, значит, здесь, наверное. учрежденный, да, Учрежденный, да. Кстати, не путать с found, найденный. да, верно. Потому что здесь многие путают это слово. Есть find, как находить, found, найденный. А есть как found, это учреждать, а founded я учредил, как бы. То есть это надо не путать эти моменты, то есть в какой-то степени. Ну да, То есть found это как вот первая форма есть found, да? А вторая форма это именно от find идет. Find, found, там я нашел. да, да, да. Дальше. Founder отсюда, основатель. как бы, Founder, да? да, founder. Мгм.
Ну, О, фонд, по found. сути, здесь. А, вот. Следующее слово found. Да, вообще удивительно, удивительно. Да, бывает такое. Хоть это действительно у нас Хоть как и бы... генератор случайных чисел Абсолютно, здесь, да. там. Но попробуем. Учреждать здесь понятно. Ставим Мгм. учреждать. Rehabilitation. Реабилитейшн. Реабилитация. Реабилитация, да? Так, тут где Трудоустройство. она? Преодолевать учреждение, слово учреждение, колыхать домино известный. Rehabilitation. Трудоустройство. Ну, по сути, реабилитация это able, да? Здесь корень able, то есть способность какая-то. Мгм. Поэтому здесь трудоустройство может быть теоретически, да? А, Но с другой стороны, Можешь трудиться, как бы, да, преодолевать тоже как бы преодолеть, одолеть, able, это как бы способный, да, преодолевающий, преодолевать. Но здесь Но это шин, существительное, да. да, шин, стандартно. Давай трудоустройство ставим. Я думаю, трудоустройство, rehabilitation. Да. Да, Мгм. верно. Интересно. Да, ну интересно, да. Ну да. Это известно. Слово скейтер, Это это рассеивать. или, скорее всего, раскидывать вот здесь в данном смысле. Да, да. Скейтер. Потому что scattering это рассеяние в физике. Ну вот, ну и кидать Это- здесь прям корень, по сути. Скейтер, Да, кидать да. прям. Мгм. Эх. Ты, ну, не пропустил. Ну, ничего страшного, ничего Ну, страшного. да, Если что, проверят нас, да. Мы уже просто перешли на другое. Случайно слово Дмитрий перешел. Но вы можете, зрители, проверить, да, просто еще раз убить там скейтер, да. что это точно будет кидать. Да, даже вот в математике есть, точнее в программировании, есть график, ну тип графика называется scatter plot, да? Ну, То отлично. есть состоящий как бы вот из таких, ну, точек, да, Мгм. облако точек, да. Раскидано как бы вот как раз. Да, да, да. Поехали дальше. Assumption. Самсит. Это у нас. Что-то типа... Ну, assume это. Ну нет, consume, да, тут потреблять. А Да, assume как consume, бы предполагать что-то. предполагать, да. Что-то вот в этом, с этим Assume, связано, там. да. Так, Интересно. самсит. Говорливый. Гиганты. Вменение. Вменение, пристальность, Пристальность. говорлив, измена. Сейчас у нас здесь, может быть, кто-то будет косить траву, поэтому мы будем вынуждены, да, это прерваться. Ну, у нас и так видео там Посмотрим. потом, да, посмотрим. Да. А может быть, уже и прошли здесь люди, может быть, и Ну, никто и может, не будет дальше там косить, да. Надеюсь. Вроде здесь все скошено уже. Ну да. близко. нормально. Всё Итак, поносит. Assumption, говорливый, пристальность, говорлив, измена, торжественность, вменение. Похоже на вменение, потому что assume, типа, я думаю, у меня есть мнение. Мгм. Вот похоже здесь на вменение, как бы мне почему-то так кажется. Потому что говорливый что-то вряд ли, гиганты вряд ли, пристальность, тоже что-то вряд ли, измена и торжественность тоже вряд ли. Мне вот близко здесь идет вот к корню, к идее вменения, assumption. Редкое такое слово. Вменить что-то, да? Ну, говорят, хотя вменяемый, да, Вменяемый, человек. хотя да. Ну давай мы право на ошибку вменения возьмем, да, посмотрим. Ну это правильно, действительно. Банч. Ну посмотрим, может это пока просто проба. Ну если что, закончим потом в следующем видео. Там что-то. Банч это... Ну, как бы кусок. Да. Вот. Это, наверное, еще как бы какой-то... Не знаю, происхождение, антигород, масляный, наставление, Банч. низко, Да, здесь будут пастушка. косить. Поэтому мы одно слово сейчас сделаем, вот это последнее, и будем заканчивать. Да. Низко. Что такое низко? Не знаю. Как-то с низом связано. Да. Ну вообще банч, по-моему, это вот типа как я... Может быть низко, то есть как бы, ну, низко что-то находится. Вот Да, это низко. Ну низко пишется. Хотя, да, со. Наставление, масляный, антигород, происхождение. Но банч здесь вот корень бинден, это не то что гнуть, а корень вот связывать. Банч это вообще связка, по идее, должна быть. Да. Банч. Ну да, как бы в физике есть. Банч это как бы цук волн. То есть как бы нагромождение, что ли, волн, да? Ну вот, да. Но здесь что? Низко, наставление, масляный, антигород, происхождение, банч. Неизменный, что ли, банч. И пастушка. Может, вообще пастушка, Может, которая пасет, как бы, и она связывает, по сути, вот... стадо, как бы, стадо, да? она связывает стадо, как бы, понимаешь? Ну, вполне возможно, да. Или бы еще вот у меня как неизменный, да?
Происхождение теоретически может быть, потому что корень «бн» это всегда корень, в том числе хождение. «Байн» — нога, например, по-немецки. Да. Мы знаем, нога всегда связана с хождением. «Лэг» — там нога, «лик» — это двигаться, да, там. Ну, всегда это связано, то есть с хождением. Поэтому «банч» это может быть теоретически происхождение, вполне себе. Давай Право на ошибку. право на ошибку возьмем пастушка, чтобы не думать, да? Это wrong, это не пастушка. Тогда у меня это происхождение банч. Вот я не знаю, потому что это может быть вот происхождение. Не знаю. Неизменный, конечно, тоже может быть. Банч. Происхождение тоже wrong. Тоже неверно. Ну ладно, сейчас уж когда это последнее, мы как раз посмотрим, погадаем, да, здесь. Мы как бы уже, да, ошиблись, но тем не менее попробуем. Ну давай тогда неизменный возьмем. Тоже неверно. Так, остается низкое наставление масляный антигород. Ну, антигород, Это глупость какая-то. что это вообще такое? Да, антигород, нет такого вообще понятия. Деревня, что ли? Да, да, да. Противоположность городу. Да, антигород. Масляный. Наставление. Масляный. Может ли быть масляный банч? Ну, банч, ну, похоже на существительное. Ну, как бы банч это, ну, наверное, существительное. Вот еще, кстати, мы говорим банчить, да? Банчить — это продавать. А, Банчить. Интересно. интересно. Наставление, банч. Ну, типа, как бы наставление это какой-то совет. То есть я тебе даю, по-английски ведь мы говорим I give you piece of advice. То Да. есть кусок совета, да? Интересно. Банч ведь тоже как кусок. Такой, Да, теоретически может быть наставление. Да вообще, в принципе, когда идея ставления чего-то, когда что-то стоит, с идеей движения это тоже связано. Это антисемия, двигаться и стоять. То есть Да, это, в принципе, да. связано. Поэтому низко, с другой стороны, банч, низко, да? Низко. Что-то странно, низко, банч. Типа фонд, то, что в низине, как бы, банч, как бы, нога, она внизу, байн, нога. Under, below, да, там как-то. Давай наставление проверим. Да, да. Wrong. Тоже. Значит, это низко. Да, это низко. Интересно, даже такого слова нет, низко. Низко, это глупость какая-то, даже такого слова нет. Может это просто, ну как бы просто это, ну, Не знаю даже, нет такого слова низко. Может и есть. не, ну как, мы ведь говорим не низко, а низко. Ну как да, бы но все равно да, пишется да. низко. Ну да, да. Ну ладно, мы тогда будем заканчивать, да? У нас там давай потихоньку закругляться, потому что сейчас уже здесь все равно не слышно ничего. Сколько